Евгений Гордеев из славного города-героя Смоленска со своей новой песенкой, посвященной 18-летию любимого внука Ивана Иванова. Снова взор обращая к стакану, что маячит с вином на столе, я пишу эту оду Ивану, внуку доброму Ване Ивану, что живет, не впадая в нирвану, 18 годков на земле. Говорю я ему, что отныне он сполна обретает права отыскать на земле половину, Галю, Лену, Марусю, Полину, Нину, Олю, Олесю, Ирину, и сказать о любви ей слова. Вправе он где угодно работать, вправе дело свое он открыть и ружье прикопить для охоты, в депутаты пойти, коль охота, стать слугою простого народа и ему верой правдой служить. Вправе счет открывать уже в банке, вправе сдать на любые права, вправе мчаться в грохочущем танке, и чугун вправе плавить в вагранке, и жениться на иностранке, и сажать по земле дерева. А еще ты, Ванюша, обязан делать множество разных вещей, не под палкой и не по приказу, не тянуть как резину, а сразу сечь под корень любую заразу, супротив, что отчизны твоей. Ты обязан любить свою маму, добрым людям добром отвечать, быть любимой своей самым-самым, и не рыть окружающим яму, и любить свою родину, мать. И любить свою родину, мать. С 18-летием, Ванюша, с вступлением во взрослую жизнь.